В общем, на турецко-греческую границу приезжайте ночью. Потому что вот мы когда приехали, то наша машина была аж там, где сейчас пусто, а сейчас хвост очереди, там, где мы где часа два с половиной простояли, прежде чем оказаться там, где сейчас хвост очереди. Я думаю, что к утру тут вообще не будет машин. Вообще технология интересная, они вот это с трассы получаются сводят сюда машины на такую огромную огромную площадку они построили и типа здесь очередь на этой площадке а потом видно машет регулировщик и выпускают на саму границу а здесь типа накапливает он там вот это здание где миграс, там супермаркеты рестораны в принципе тут можно тусоваться несколько дней но я думаю дальнобойщики тут и тусутся несколько дней там же Получается граница Евросоюза. То они тут растомаживаются, наверное, понедельке Что я не знаю, сколько тут. Где-то 200-300 грузовых автомобилей. В общем, мы приехали 4,5, почти 5 часов назад. И еще даже не знаю, неизвестно сколько мы будем. Когда попадем на турецкий погранконтроль, еще греческий. Еще в гостиницу хорошо, если ночью попадем. Как там ужинать, непонятно. В общем, ладно, посмотрим.